духовной жаждою томим, в пустыне мрачной я влачился. И шестикрылый Серафим на перепутье мне явился. Перстами легкими, как сон, моих зениц коснулся он. А, отверглись вещи и зеницы, как у испуганной орлицы. Моих ушей коснулся он, и стали слышны шум и звон. И внял я небо содроганье, и горних ангелов полет, и гад морских подводный ход, и дальней лозы прозябанье. И он кустам моим приник и вырвал грешный мой язык, и празднословный, и лукавый, и жало мудрое змеи в уста замерзшие мои вложил десницею кровавой. И он мне грудь рассек мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь пылающий огнем во грудь отверстую выдвинул. Как труп в пустыне я лежал. И Бога глаз ко мне воззвал. Восстань, пророк, и виждь, и внемли, исполнись волею моей, и, обходя моря и земли, глаголом жги сердца людей.